Тихо дремлет дворец в окружении вихрей февральских. Королева глядит с гобелена на сумрачный свет. В полутемных покоях замолкла мелодия вальса. Только выстрелы где-то вдали и метущийся снег. Как ледышка корона рассыпалась сотни осколков. И тяжелый сапог без боязни втаптывал грязь. Бродит ветер по крыше, холодные жестокие колки. В дневниках сокровенные мысли, чернильная вязь. 300 лет династия правила мощной державой, как тогда венценосцы погибли от рук палачей. Ильитина не знал, что значит прощенье и жалость. Благородные жизни угасли, как пламя свечей. Как беспечным глядит Туанетта за старой картиной. На трицу России из рода немецких принцесс, словно белая лилия в темной и гнилостной тине. Через год состоится преступный кровавый процесс. Пистолеты и кольты заменят мадам де Льетины вместо улиц Парижа и Ипатьевский грязный подвал. Но сюжет не менялся. Сменились актеры, картины. По стране прокатился кровавый шальной карнавал.